Приветствую вас, Овны, вы на канале Таро-дома. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на неделю с 28 апреля по 4 мая. Смотрим мы с вами на круглой колоде, плюс кубики. Овны, период с 28 апреля по 4 мая, недельный прогноз. 5 карт подряд. Покажите мне настроение, личная жизнь, работа, деньги, здоровье Овна в этот период. Так, смотрим. Первое, это ваше настроение. Хотела убежать от меня. Личная жизнь, работа, деньги и здоровье. Так, теперь смотрим кубики. Покажите мне, пожалуйста, информацию для Овнов в период с 28 апреля по 4 мая. Ой-ой-ой-ой, простите, пожалуйста. Так громко получилось у меня. Хотела на карту и мимо полетели. Значит, 10-й дом для вас будет важен. 10-й дом — это у нас дом карьеры, работы. Это вот эта третья карта. Это также статус может меняться по 10-му дому у человека. То есть какие-то важные события происходят в социальной сфере. Знак зодиака — Дева. Встречи, контакты, общение, разговоры с девами. И выпадает влияние на вас будет планеты Венера. Венера — это прекрасно, потому что Венера, она делает человека более мягким, более каким-то таким компромиссным, отзывчивым, легким. По Венере вам очень легко привлечь к себе внимание, как-то заинтересовать человека. Вот, например, для 10-го дома произвести впечатление. Также Венера может хорошо сказываться на сфере финансов, на финансах и на отношениях. Но опять же, посмотрим, я карты открою и увидим. Ваше настроение. 4 кубков. Ну, она, видите, она тут даст вам слишком много воды, Венера, потому что здесь где-то с перегибом такое состояние. 4 кубков — это когда я ничего не хочу. Жизнь мне подкидывает разные подарки. А у меня вот такое вот настроение, что мне ничего не хочется. Мне просто хочется бездельничать, наслаждаться жизнью, гулять, развлекаться и ничего не делать. А видите, высшие силы протягивают кубок. Эта карта называется упущенный шанс, упущенная возможность. И я боюсь, что из-за вот этого такого состояния вы можете упустить какой-то шанс в жизни на этой неделе. Сейчас мы посмотрим эту карту, мне прям интересно. Но настроение ничего не хочу. Вот такое у вас состояние. Смотрим личная жизнь. Ну, карта умеренности. Карта умеренности показывает, что личная жизнь ваша протекает очень спокойно, медленно. Здесь нет страсти, здесь нет каких-то бурных отношений. Все вот как будто вы уже там 40 лет вместе. Вот такие отношения идут по карте умеренность. Каждый день похож на предыдущий. Поэтому тут, к сожалению, никаких страстях речи быть не может. Если хорошая карта умеренность для тех, кто был поруганный, если у вас как раз был период таких бурных эмоций, разборок, то все может утихнуть. Карта умеренности, она все сглаживает, убирает все вот эти шероховатости, неровности, разборки, да, вот как бы, и все начинает идти как по маслу. Если у вас нет отношений, здесь по этой карте нет желания и нет активности с вашей стороны строить отношения. Поэтому если к вам будут проявляться, но опять же, 4 кубков, я сейчас ничего не хочу. Ни личная жизнь меня не интересует, ни работа, ни деньги, ни здоровье особо. Просто вот такое какое-то состояние внутреннее. Бывает такое у нас у всех периодически. Так что в личной жизни здесь не важно, в каком вы статусе, все будет размеренно, спокойно, без страстей. Смотрим работу. Мне интересна вот эта карта, что здесь. 2 пентаклей, 2 шанса, 2 варианта, раздвоение. По двойке это всегда, когда у нас появляется 2 варианта, и мы не можем выбрать. Нам хочется и один, и другой. И вот эта карта, она показывает активность в работе. Если карта настроения мне говорит о том, что я ничего не хочу,
Но, как говорится, жизнь заставит. Потому что двойка пентаклей — это как фигура там, фигура тут. Это когда ты буквально разрываешься между двумя работами, между двумя проектами на одной работе, между двумя людьми, между двумя заказчиками, которые говорят: хочу на этой неделе. И один говорит, и другой. А у тебя времени только на одного. И ты не можешь ни одному, ни другому отказать. То есть тебе приходится работать больше. Поэтому двойка пентаклей — это про активность. Я думала, что здесь тоже какая-то такая карта будет из-за настроения, а нет, вы как будто бы будете преодолевать это настроение, потому что работы будет прям валиться много вам на голову, потому что это карта активности, движения. Так что здесь вот так. Ну и выбор, конечно. Двойка показывает, что вы можете стоять перед выбором, но здесь вы будете выбирать оба варианта. Здесь нет такого, что вот или это, или это. Здесь надо брать и то, и другое. Возможно, какая-то подработка. Знаете, вот, допустим, у вас есть основная деятельность, вот вы чем-то занимаетесь, а судьба, да, вот может вам дать вот этот шанс, подарок небес, что-то еще, какую-то подработку. И здесь вот от вас будет зависеть, согласитесь вы на это или нет. По карте настроения вроде как нет, вроде как нет. Но обычно эта карта показывает, что человек соглашается. Поэтому тут сложно сказать, это как прогноз общий. Но я думаю, что большинство из вас все-таки, преодолев вот это состояние нехочухи, возьмут вот эту подработку какую-то. Может быть, например, там коллега по работе уйдет в отпуск, или там кто-то приболел на работе, вам приходится работать за двоих, делать в 2 раза больше. Поэтому, когда вы домой приходите, вы ничего не делаете, карта умеренности. Смотрим деньги. Принесет вам это деньги? Ой, башня, наоборот. Башня показывает, что произойдет какая-то катастрофическая ситуация с финансами. Очень резко, неожиданно понадобится крупная сумма денег на какую-то, чтобы закрыть какую-то проблему. Поэтому здесь для вас большое предупреждение, Овны, на вот этот период. Готовьтесь, у вас всегда по этой карте должны быть какие-то финансовые запасы. Если этих запасов нет, то прям будет тяжко. Потому что это то, к чему мы не готовы. Это не так, знаете, когда мы там в феврале задумали, что мы будем в мае покупать, там, не знаю, холодильник, и мы как бы понимаем, что скоро до это время подходит. Нет, это всегда неожиданно. Это когда что-то дома ломается, там, не знаю, какое-то ЧП происходит. И нужно здесь и сейчас крупная сумма денег. Так что здесь, к сожалению, минус. И смотрим здоровье. Ну, колесо фортуны, в принципе, в здоровье вы везунчик, вам везет. Вы легко уходите от разных проблем, неприятностей, сложностей со здоровьем. Знаете, как это, когда вся семья, допустим, болеет, а ты говоришь: ой, слава богу, меня пронесло. Да, вот. Все заболели, все заразились друг от друга, а я нет. Вот это вот, когда колесо фортуны так работает. Удача, удача на вашей, фарт, везет. Также это могут быть, если это прям болезнь будет, то это могут быть сезонные заболевания в этот период, когда колесо выпадает. Ну, так, в принципе. Также это могут быть хронические, которые постоянно возвращаются к вам. Вы с ними всю жизнь живете, тоже может быть. То есть как некий цикл такой. Может быть, там раз в какой-то период вы болеете. Тоже вот может колесо показывать. Но в любом случае, даже если это и болезнь, то колесо говорит о том, что быстро находите выход, помогает лечение, есть хорошие специалисты, тут быстро дела идут на поправку. Так что у вас в целом все нормально, кроме карты финансов. Здесь какая-то будет очень неприятная история. Считаю совет. 4 плюс 14 плюс 2 плюс башня и плюс колесо. 46. И 4 плюс 6 колесо фортуны выпадает на совет. Колесо фортуны в совете всегда говорит о том, что жизнь подкидывает вам сюрпризы. Это карта сюрпризов. Это то, к чему мы не готовы. Мы это никогда не планируем. Но ваша задача не отталкивать эти сюрпризы. Да, вот видите, как здесь. Вселенная протягивает ему кубок, а он его не хочет брать на данный момент. Ну, по разным причинам. Поэтому здесь карта говорит, какие бы подарки вам не подкидывала судьба, хорошие, да, в виде работы или плохие в виде финансов, здесь нужно от этих подарков не отказываться. Нужно, знаете, как еще спасибо говорить. Вы скажете, ну как можно за это спасибо сказать? Ну потому что башня, она иногда полезна, она иногда как будто бы так вот человека берет за плечи, да, и трясет немножко, да, вот приводит его в себя.
Поэтому эта карта говорит, за все подарки, которые приготовила тебе судьба, тебе нужно будет говорить спасибо, даже если тебе эти подарки не нравятся. То есть как бы идти за этими событиями, не сопротивляться им, а идти за этими событиями. Вот такая вот история для вас, Овны, на эту неделю. Благодарю за внимание, жду вас на своих новых видео.